Расчеты ставок на перевозку грузов ЖД транспортом производятся на основании тарифных руководств по правил перевоза грузов, инструкций, действующих на железнодорожном транспорте. Для полного качественного просчета стоимости перевозок заказчику необходимо предоставить запрос, включающий в себя ряды сводных данных, а именно маршрут следования, наименование станций, отправления, назначения, Наименование элеватора склада погрузки необходимо для определения фронта погрузки, расчета станционных сборов при груза, сборы за подачу уборку вагонов, взвешивание, маневровая работа и прочее. Наименование элеватора терминала выгрузки. Наименование груза. Масса груза в вагоне. Необходимо для расчета тарифа. При отсутствии данных указать натуру груза. Насыпной вес. Для расчета массы груза по объему вагона. Сертификация. Выписка протокола ГМО безопасности карантинного фитосанитарного сертификата, ветеринарных сертификатов форма 2.3, разрешение по гранд контроля. Необходимость организации проведения сертификации указывается заказчиком, таможенной операции, это ДС да сертификат происхождения. Также необходимость организации проведения таможенного оформления указывается заказчиком. Гарантируем, что при предоставлении точных данных просчет ставки будет произведен качественно и в наиболее сжатые сроки.